На этом уроке мы познакомимся с понятием «путь к файлу». Предположим, что на диске C записаны три папки – «Игры», «Музыка», «Фотки». Внутри папки «Фотки» записана папка «Лето», а внутри папки «Лето» еще две папки «Дача» и «Море». В папке «Море» хранится фотография пальма. Отвлечемся от компьютера и приведем одну бытовую аналогию. Когда вы спрашиваете у себя дома, где моя книга, вам отвечают, например, что книга находится в шкафу в большой комнате на третьей полке справа. Таким образом, в шкафу в большой комнате на третьей полке справа это есть путь к вашей книге. То есть однозначное указание на то, где находится ваша книга. Так и для файлов, записанных на дисках вашего компьютера, существует однозначное указание на то, где хранится этот файл и это указание называется «Полный путь к файлу». На этом рисунке «Полный путь к файлу» показан красной пунктирной линией. Он пролегает от диска C через папку «Фотки», затем «Лето», «Море» и указывает на файл «Пальма». Полный путь в нашем примере записывается следующим образом. Диск C, двоеточие, косая черта, папка «Фотки», косая черта, папка «Лето», Касая черта, папка море, Касая черта, файл пальма. Данная запись является полным именем файла, которое указывает на то, где хранится файл пальма. Давайте рассмотрим, как выглядит путь к файлу на компьютере. Запустим окно проводника. Выберем локальный диск C. Здесь у нас находится папка фотки. В строке адреса выводится путь. Компьютер локальный диск C. Если щелкнуть в строке адреса, то путь к файлу примет традиционный вид. Сейчас в данной панели отображается диск С. Дважды щелкаем на папке Фотки, чтобы открыть ее. Открываем папку Лето. Открываем папку Море. Здесь находится файл Пальма. Щелкаем в строке адреса и видим путь к файлу. Диск С. Фотки Лето Море. На этом наш урок завершен.